По закону подлости, когда появляется новый парень, возвращаются они. Бывшие! Алло! Света, я убью тебя! Вернись ко мне! Я убью тебя! Не звони мне больше! У меня теперь парень! Бля, ну по-братски вернись, а! Ну не могу без тебя, я, бля! Пока! Ну, пожалуйста, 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 пожалуйста! Нет! Видишь, моя хорошая, вот первый снег выпал. Алло, Свет? Мне уже 18. Света, синчанку, синчанчан! Света, я все отобрал! А ну не могу без тебя, я! Пожалуйста, пожалуйста, пожалуйста! Свет, я все понял, давай начнем сначала. Дима, невозможно, невозможно! Сука, 2 года никому не была нужна, теперь повылезали! Света! Я люблю тебя! Света! Я люблю тебя, бля, буду! Алло, привет, ну что, в субботу встретимся? Прости, в субботу надо убраться. Дома? Из твоей жизни. Почему? Так, что там по телеку? Коронавирус. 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 Здорово! Коронавирус. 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 Коронавирусом. Королевское безалкогольное пиво для настоящих лейри. Теперь за 15 рублей. О, пивчанское! Ну, рискну здоровьем. Теперь я себя чувствую в безопасности. Андрей! А что? К нам в комнату что-то залетело! Ой, главное, чтобы ты не залетела. Ну подумаешь, какая-то букашечка. Ну потом ее убьем. Пожалуйста, давай спать. Андрей! Света, мне завтра рано встав... Где он? Я его не вижу. Все, можно спать спокойно. Вижу дальнюю дорогу. Вижу, что ты потеряешь все деньги. Ты умрешь в нищете и одиночестве. Но почему? Потому что у меня червовый флеш-рояль, сучары! Андрюса! Что? А принеси кетчуп. Блин, Саш, пойди возьми сам. Как ты меня назвал? В смысле, Света? Света, это коллега по работе. Это не то, что ты думаешь. Просто, это просто приятель. Света, фу! Света, прекрати, Света, положи! Ну что, козлодой, сейчас мы будем звонить всем Сашам, пока не найдем эту шлюху! Алло, Саша? Да. Шлюха! Автосервис. Я тебе волосы все повыдергиваю, шмара! Алло, сынок? Пацана! Всегда хотела это сделать. Кто такая Саша? Но! Это коллега по работе! Звони. Здорово, бро! Брателла, здорово! Ну, простите. Че, завтра все в силе? Не, ну заскакивай вечерком, ёба, пивка попить. Это ГАН-13. Стоило лишь подписаться. ГАН-13. Я влюбилась, словно мне 16. ГАН-13. Невозможно над тобой не смеяться, ГАН-13. Я смогла тебе признаться.
улица Ган 13.